Задержаны двое местных жителей, которые пытались наладить незаконный канал переправки из зоны АТО боеприпасов, оружия и взрывчатых веществ с целью дальнейшей перепродажи на территории запорожской области. В ходе задержания указанных лиц при них была изъята подготовленная для продажи оружие, а именно... 5 гранатометов РПГ-18, 20 ручных гранат Ф-1 и более 800 патронов калибра 7,62. В дальнейшем в ходе проведения санкционированных обысков по месту жительства, гаражах и автомобилях указанных лиц также было изъято большое количество оружия, а именно пулемет ПКМ, 6 автоматов АК-74, 20 гранат РГД-5, 5 охотничьих ружей, около 1000 патронов калибра 5,45, около 200 патронов Калибра 762, патроны к снайперской винтовке, сигнальные ракеты и дымовые шашки. Значит, задержанным объявлено подозрение в совершении преступления, предусмотренного статьей 263 Уголовного кодекса Украины, это незаконное обращение с оружием, боеприпасами и взрывчатыми веществами. Значит, согласно кодексу, за данное преступление предусмотрено наказание в виде лишения свободы сроком до 7 лет.